Чего бы вздорного кругом вражда не говорила, ни в чем не меряйся с врагом, тебе он не мерила. Ни с кем соперничества нет, у нас не поединок. Полмиру затмевает свет несметный вихрь песчинок. Пусть тучи пыли до небес, ты высишься над прахом. Вся суть твоя — противовес коричневым рубахам. Ты взял над всякой спесью верх с того большого часа, как истуканов не спроверг и вечностью запасся. Пусть у врага винты, болты и медь, и алюминий, твоей великой правоты нет у него в помине. Это стихотворение называется «Правда». Его написал великий русский поэт Борис Леонидович Пастернак в 1941 году. Я потомок украинца. Мой дед Петр Викторович Горобченко, кадровый офицер Красной Армии, боролся с фашизмом с 1939 по 1945 год и победил. Теперь наш черед, мой черед. Русские и украинцы – это один народ. У нас один корень – православная Русь. Нет Украины без России, так же, как нет России в составе НАТО. Нет и быть не может. Киево-Печерская лавра – это святая Русь. Так было последние 1000 лет, так есть и так будет всегда, на земле и на небе. Враг, пытающийся разделить Украину и Россию, будет изгнан со священной земли русской. Я желаю нам всем огромного терпения, мужества, любви и веры, православной веры. Оружие врага сегодня – ложь, дезинформация, подлость. Дай Бог нашему президенту и верховному главнокомандующему Владимиру Владимировичу Путину сил и здоровья. Низкий вам поклон, дорогие защитники нашей Родины, уважаемые солдаты и офицеры российской армии, участвующие в специальной военной операции на Украине. Низкий поклон вашим семьям, родным и близким. Победа будет за нами.